Что вы подготовили? Разложил все по прозрачным пакетикам. Ну, кстати, это помогло. Они очень внимательно действительно доставали вообще всю технику. А у нас были прозрачные мешочки и были непрозрачные мешочки. И вот прозрачные все супер, они видят, что там фонарик, например, лежит, а то, что непрозрачный, конечно, пипец. И от камеры аккумуляторы из кейса доставали каждый. И он еще один не так поставил 2 раза. Он не мог закрыть крышку и как-то немножко замешкался, разулыбался так мило. Ну, в общем, это такой прикольный опыт. Настолько подробно... Точнее, основной досмотр был весь только электроника. 요즘 해외에서 조용히 입소문을 타고 있는 한국 여행 코스가 있습니다. 바로 인천에서 부산까지 무려 650km를 잇는 국토종주 자전거 길인데요. 라트비아 출신의 커플 알렉산더와 나스타는 평소 자전거 여행을 즐기는 이른바 진성 라이더입니다. 몇 년 전 인터넷을 떠돌다 우연히 한국의 자전거 길에 대한 글을 접하게 된 두 사람은 별다른 사전 준비 없이 곧장 한국행 비행기에 몸을 실었습니다. 인천공항에 도착한 두 사람이 가장 먼저 마주한 건 상상 이상으로 꼼꼼한 보안 검사였습니다. 검사가 이렇게까지 세밀할 줄은 몰랐다며 놀라워합니다. 짐을 찾고 인천공항을 빠져나온 두 사람은 곧바로 김포를 거쳐 숙소가 있는 인천 쪽으로 이동하는데요. 지하철을 이용하기 위해 일회용 교통카드를 구매한 나스타는 사용을 마친 카드를 다시 반납하면 보증금을 그대로 돌려받을 수 있다는 사실에 놀라움을 감추지 못합니다. Купили проездные одноразовые, и их на выходе можно сразу вернуть именно бумажку и вернуть ее по 500 вон. Это 50... Даже не 50 рублей, даже меньше, чем 50 рублей. В общем, за 2 штуки это 50 рублей вернуть. Что дальше? Дальше мы дошли пешком от аэропорта до отеля. Где-то полчаса. Чуть-чуть поблудили, конечно же, но так как у нас кейсы на колесиках, мы их просто катили и все. 그렇게 지하철을 타고 이동한 두 사람은 숙소까지 남은 거리를 캐리어를 끌며 걸어서 이동한 뒤 호텔 앞에서 미리 붙여온 자전거를 하나씩 조립하기 시작합니다. 숙소에 짐을 푼 두 사람은 다음날 아침 드디어 자전거에 올라탑니다. 그런데 페달을 밟은 지 채 얼마 되지 않아 나스차는 입을 다물지 못하는데요. 다름 아닌 도로 포장 상태 때문이었습니다. Итак, мы проехали, я не знаю, километр. Асфальт просто божественный ровный асфальт. Сашка вообще в восторге, я не знаю, с первого вот этого полукилометра. В общем, едем получать велопаспорт и купить воды, потому что мы почему-то у отеля решили воды не покупать. Вот, но у нас было немножко, но с учетом того, что я выпила Интерсгейт, как будто бы надо побольше воды пить. Вот. О, как же классно! Запах был. Я еще обратил, думаю, блин, как все пострижено. Реально. У нас первая остановка рядом с велобазой. Стоп. Ну-ка. Нет. Они, видишь, они под разные типы. Ну, это шредер, понятно. Это Престо. Проверяем знания Александра в Непелях. По всей видимости. Тут вот листы. Это... Или? Да. Блях, прикольно. Вот такой надо себе дом ставить. Шикарно. Ну, ничего не понятно, но... еще понятно. смотри. 아스팔트가 그냥 신적인 수준이라며 완벽하게 평평한 도로에 두 사람 모두 감탄을 쏟아냅니다. 라트비아를 비롯한 유럽 대부분의 국가에서는 자전거 도로라고 해봐야 울퉁불퉁한 보도블록이나 좁은 갓길이 전부인 경우가 많은데 한국의 자전거 길은 마치 고속도로처럼 매끈하게 다듬어져 있었던 것이죠. 겨우 반 킬로미터를 달렸을 뿐인데도 벌써 감탄이 끊이질 않는 두 사람. 이후 자전거 여권을 발급받기 위한 대여소로 향하던 길에 지나가는 라이더들을 발견한 알렉산더는 반갑게 손을 흔들어 인사를 건네보는데요. А еще Сашка решил поздороваться с группой велосипедистов, но, конечно же, на него так мельком бросили взгляд, и никто не отреагировал. Я так понимаю, что у них здесь нет такого правила, как у нас махать ладошкой. Да, я тоже, кстати, об этом подумала, потому что вот сейчас мы пока ехали,
уже много встретили велосипедистов абсолютно разных. И так можно руку просто не опускать. К вечеру. 돌아온 반응은 무심한 눈길 뿐이었습니다. 여기는 손 흔드는 인사 문화가 따로 없나 보다며 의아해하면서도 이내 웃어넘기는 두 사람. 자전거를 점검하고 물을 챙긴 뒤 본격적으로 페달을 밟기 시작한 두 사람은 도심을 가로지르던 중 횡단보도 앞에서 또 한 번 놀랐다고 하는데요. 신호가 바뀌자 좌회전을 하려던 버스와 승용차들이 자전거를 탄 이들을 발견하고는 약속이라도 한 듯 일제히 멈춰 선 것인데요. Итак, про пешеходные переходы на перекрестках. Волнушки. Загорается нам зеленый сигнал. Но получается, это поворот, если, то автомобили могут ехать. Но они все дружно останавливаются и пропускают. Ну, просто так прикольно, мы начинаем стартовать, поворачивает автобус, поворачивает какая-то машина, видят, что мы стартуем, останавливаются. И Саша такой, мне некомфортно. Но столько людей ждут. Но все так спокойно, у них размеренно. Отвлекусь на цветы, просто очень красиво. Они как будто искусственные, настолько они правильные какие. Вот, ну, в общем, к светофорам, конечно, надо привыкнуть к таким. Потому что для нас это немножечко в диковинку о том, что тебя все... Сорян. О том, что тебя все так пропускают, как будто бы ничего необычного, но так это все как-то чуть-чуть по-другому, как-то даже мило. Потому что у нас первый день отпуска, нам все кажется очень прекрасным, милым. Ну вот, в общем, то, что мы сегодня прочувствовали 5 минут назад. 알렉산더는 이런 상황이 낯설고 불편하다는 말까지 하는데요. 자신이 살던 곳에서는 자동차가 자전거를 위해 멈춰 서서 기다려주는 모습을 본 적이 없었기 때문입니다. 그런데도 정작 한국 운전자들은 아무 일도 아니라는 듯 태연했고 나스차는 그 모습이 오히려 낯설면서도 사랑스럽다는 말을 남깁니다. 길을 따라 계속 달리던 두 사람은 이번엔 자전거 전용 다리와 회전교차로 그리고 촘촘하게 세워진 이정표들을 연이어 마주하게 됩니다. Ну что, мы на велосипедном мосту через, ну пусть будет пролив. Наверное, я ничего не сняла, но пусть будет попытка. Слева автомобили, справа беговая дорожка, прямо вот слева велосипедная. Вообще, это, конечно, что-то вообще действительно из другого мира. Потому что у нас только велоинфраструктура комфортная. Очень много велосипедистов разного возраста на разных велосипедах. Но что мы заметили еще, очень многие ездят в бафах по самые глаза. Наверное, чтобы не загореть. Как бы мы себе это объясняем. А там, может, кого-нибудь как-нибудь бросим. Без остановок. А тут целая велодорожка. 이건 진짜 다른 세상에서 온 것 같다며 우리한테는 편안한 자전거 인프라라는 게 아예 없다는 나스자. 이쯤 되자 두 사람은 이곳이 정말 다른 세상처럼 느껴진다는 말을 반복합니다. 한참을 달리던 두 사람은 이번 여행의 또 다른 목적, 바로 자전거 여권의 도장을 받기 위해 인증센터를 찾아갑니다. Ну что, можете меня поздравить. Теперь я официальный велосипедист. Александр неофициальный, а я официальный. У меня есть вот такая вот книженция, которая велосипедным паспортом является. На самом деле мы немножечко, точнее не мы, а я тупанула с местом. Я думала, что это вот прям находится у старта, и где будка недалеко. Но оказывается, что это находится вот там будка. 축하해달라며 이제 공식 라이더가 됐다고 기뻐하는 나스자. 여권을 발급받고 첫 도장을 거꾸로 찍어버린 그녀는 아쉬워하면서도 웃음을 감추지 못합니다. 이렇게 자전거 한 대로 국토를 종주하며 곳곳에서 인증을 남기는 시스템 자체가 여행자에게는 하나의 특별한 게임처럼 다가왔던 것이죠. 스탬프를 받고 다시 길을 나선 두 사람은 점심시간이 되자 쉼터에 자리를 잡고 간단히 요기를 하는데요. Сейчас мы находимся у старта официального. Отфоткались, конечно же. И сейчас поедем дальше. Вот. Уже, можно сказать, официальный старт дан. Да, Санечек? Yes. Пожрем? Сашка ест какие-то
Ну, я посчитала, что это пельмени, когда заказывала. И вот такой суп. Так как я все-таки считаю, что я отравлена чем-то, мне нужно... Ну, мне не нужно. Мне хотелось бульон. Вот, собственно, я заказала какой-то белый супчик. Он, кстати, приятный. Еще есть вот такая большущая порция риса. Я считаю, реально огромная. 만두처럼 보이는 음식과 뽀얀 국물의 수프 그리고 산더미 같은 밥과 김치를 나눠 먹으며 잠시 숨을 고릅니다. 식사를 마친 두 사람은 다시 페달을 밟기 시작하고 바닷바람이 느껴지는 쉼터에 도착해 이번 여행이 시작된 계기를 이야기합니다. 몇 년 전 우연히 접한 650km짜리 자전거길에 대한 글 하나가 결국 이렇게 실제 여행으로 이어졌다는 것이죠. 그리고 강변을 따라 이어지는 길 위에서 수많은 라이더들과 함께 달리며 나스타는 여기는 무슨 자전거들의 세상 같다며 우리도 이 안에 자연스럽게 녹아든 느낌이라는 말을 남깁니다. Мы проехали 100 метров. Ну, тут такое классное место. Много места, где посидеть. Может, на солнышке, да. И я вот задаюсь этим вопросом, почему мы сюда не дошли. Могли бы посидеть в приятном месте. Ну ладно. Там тоже было достаточно приятно. Но тут пахнет морем, кстати. Класс. Нам вот туда. Нам очень сильно нравится. Да, Александр? Ну, это же потрясающе. Я не знаю, это какой-то веломир. И мы как будто бы, не знаю, в своей тарелке, в своей воде, потому что вокруг полно таких же велосипедистов, все на каком-то, я не знаю, хорошем настрое. Ну, не здороваются, конечно же, как у нас, но то есть ты ощущаешь себя в этой культуре своим. То есть вообще нет ощущения, что мы какие-то, так скажем, лишние со своими велосипедами. Ну, явно не лишние, это вообще велошоссе. Главное, что Санечек доволен. Я так считаю. Александр Сергеевич, простите, забыла. Ну, посмотрите, это новый асфальт, новый. Он невероятно гладкий, невероятно классный. Божечки, это же что такое? Это что такое? Вы знаете, какие тут прикольные? Сейчас был знак. То есть у нас есть автомобиль с обрыва падает, а там был велосипед с обрыва падает, хотя не знаю, про какой обрыв речь. Может быть, тут про вот этот? потрясающе, потрясающе. 서로 인사를 나누는 문화가 없다는 사실에 살짝 놀라기도 했지만 그마저도 이곳만의 방식으로 받아들이는 모습이 인상적입니다. 계속해서 달리던 두 사람은 새로 깔린 매끈한 아스팔트와 함께 자전거와 자동차가 각각 절벽에서 떨어지는 모양의 독특한 교통 표지판을 발견하고는 신기해합니다. 그렇게 두 번째 인증 스탬프를 찍고 마침내 이날 목표로 했던 55km 지점에 도착한 두 사람은 잠시 자전거를 세우고 하루를 돌아보는 시간을 갖습니다. Вот. И это, конечно, шедеврально. Я даже не представлял, что такое может быть, такая велоинфраструктура. Я еще Насте в Москве сказал, что, наверное, понятие велодорожки — это вот у нас есть, на ВДНХ, например, вокруг, в парке велодорожка. А это тут нельзя назвать, мне кажется, это велодорожка, это велодорога. Велошоссе где-то. Шоссе где-то, да. Мы уже сегодня попали на несколько круговых движений, мосты велосипедные, ну, по-моему, уже их перестали считать, знаки велосипедные. Ну, в общем, это просто дублер автомобильной дороги, которая есть в городе, поэтому... Ну, вот наличие дорожных знаков. Блин, наверное, вот так вот, чтобы чуть-чуть было видно, что Там все-таки... даже не чуть-чуть видно. Видно, да, что мы тут не вдвоем-то катаемся? Наверное, сюда можно даже и без велосипеда приехать и как-то взять в аренду. Но это, конечно, рай по своей форме. Но посмотрим. Наверное, надо будет записать примерно такое же видео спустя 650 километров. Вдруг мы поменяем точку зрения и скажем, что эти велодороги, автобаны по 30 километров, это настолько скучно, и мы хотим в лес. Трэша и угара, но пока что настолько классно ехать, не думая, что кто-то тебя подрежет или еще что-то. Вы едете, общаетесь, и километры просто пролетают незаметно.
이런 자전거 인프라가 존재할 수 있다는 걸 상상도 못했다며 이건 자전거 길이 아니라 자전거 전용 고속도로라고 말하는 알렉산더. 누가 갑자기 끼어들까 걱정할 필요 없이 그냥 대화하며 달리면 킬로미터가 순식간에 지나간다는 두 사람의 말에서 한국의 자전거 인프라가 얼마나 완성도 높은지 고스란히 느껴집니다. 해가 저물어갈 무렵 두 사람은 이날의 숙소로 향합니다. 그런데 체크인을 하려던 순간 또 한 번 낯선 시스템과 마주하게 되는데요. Едем заселяться. Мы немножко, так скажем, лоханулись. Надо было раньше бронировать по времени. Мы что-то отложили на после обеда, потому что вообще из-за состояния непонятно было, захочется ли резко сойти и остановиться раньше. Ну, в общем, да, откладывались, и на глазах домики заканчивались, цены росли, и что? И основное, что меня смутило, в некоторых отельчиках заселение после 9, где-то после 10. И я такая, серьезно, темнеет в 7. Ну, вот сейчас мы едем в отель, в котором заселение с 19 часов. Я такого вообще ни разу не встречала. Конечно, не прям мастак отелей и изучала этот вопрос, но я просто не ожидала, что так бывает. Я думала, где-то 3-4 бывает часа заселения, но просто на ночь это с 22 до 12. Мне кажется, это мало. Вот. Я попила еще колы, чтобы подкрепить действие энтеросгеля. Вот. И вроде бы действительно стало пободрее. 해가 일찍 지는 걸 감안해서인지 늦은 시간까지도 체크인이 가능하도록 유연하게 운영되는 숙소 시스템이 이들에게는 낯설고도 인상 깊은 경험이었습니다. 숙소에 짐을 두고 다시 밖으로 나온 두 사람은 근처 급수대에서 물을 채우는데요. Наш поворотик скоро будет. Я набрала воды. Мне кажется, она, как и вода из-под крана, немножко пахнет хлоркой. Но такие штучки, я так понимаю, что это фонтанчик. Написано, питьевая вода. Все остальное, собственно, не понимаю, но она как будто бы, наверное, минеральная, судя по составам. Страшненько. С учетом того, что уже есть эффекты пищевого отравления, не хотелось бы еще на воде где-то попасть. Но ее же пьют явно. В воде ничего не должно быть такого вредного, плохого, если она в общественном месте находится, да, ведь? Она, мне кажется, как вчера в отеле хлоркой отдает. Может, может, у них смеси такие? 숙소 근처를 산책하던 두 사람은 활기찬 먹자 골목을 발견하고 저녁을 먹기 위해 한 식당에 들어가는데요. 직접 고기를 구워 먹는 방식의 식당이었는데 원래대로라면 손님이 알아서 구워야 하는 것이 이곳의 규칙이었죠. 그런데 이곳에서 두 사람은 전혀 예상치 못한 친절을 경험하게 됩니다. Представляете, я такая сижу, думаю, сейчас придут, нам начнут готовить, а потом понимаю, что там люди сидят, и им никто не готовит, они готовят сами. Там настаивают. То есть, получается, На газу будем готовить. Свой не взяли, так на чужом. Да. тот Александр. момент, когда я получаю удовольствие от еды. А это, кстати, действительно редко бывает. Он обычно считает еду просто топливом. Соус с медом. Наши полкило пожаренные. И тут такая интересная история. Перевернись, Свет, что? Ладно, расскажу я. Вот этот парень, который нам жарил, он сказал, что любит Россию, и вообще у них нет такой услуги, как пожарить для гостя. Гости должны сами. Но так как он любит Россию, он решил это сделать нам как что-то для нас. Это было так приятно. Вот прям вот. В общем, это я не знаю даже, как это передать словами. Это было очень неожиданно. А Саша еще говорит, мы можем сами пожарить. Я говорю, может, он хочет это сделать? Потому что он не спрашивал, он просто пришел, начал жарить, там нам подкладывает, что-то рассказывает. Вот. И в конце он решил, так скажем, поделиться, когда дожарил, кстати. Вот. И это было неожиданно и приятно. Вот. В общем, пока, мне кажется, хотя мы не особо ни с кем не общались. Полкилограмма говядины нормально ушло. Да, кстати, остатки полкилограмма.
Ну, прям очень легко. Сашка счастлив. 배부르게 저녁을 마친 두 사람은 숙소로 돌아와 하루를 마무리합니다. 나스차는 이날 하루 약 60km를 달렸다고 정리하며 카메라 앞에서 인사를 남깁니다. 사실 우리에게는 그저 익숙한 강변 자전거 길일 뿐입니다. 매끈한 아스팔트도, 자전거를 위해 멈춰서는 자동차도, 도장 하나 찍자고 마련된 작은 인증 부스도 한국인들에게는 특별할 것 없는 풍경이니까요. 하지만 지구 반대편에서 날아온 이 라이더 커플에게는 그 모든 순간이 이제껏 경험해보지 못한 새로운 세상이었습니다. 그리고 어쩌면 우리가 매일 아무렇지 않게 밟고 지나가는 이 길 위에 대한민국의 진짜 저력이 숨어 있는지도 모르겠습니다.